Сейчас я буду говорить тебе предложения, а тебе нужно будет их закончить, хорошо? Да. В гостях хорошо, а дома И хорошо. муж и жена одна. В доме. Не имей 100 рублей, а имей... Как друзей. Молодец, откуда ты знаешь? Тот, кто рано встает, тому Играет. дареному коню в зубы не... Холодит. Тише едешь. Дальше будешь. Молодец. Гусь свинье не... Ездить. Мужик сказал, мужик. Папа. Аппетит приходит во время... Здесь. Бумага, все. Засохла. Не родись красивой, а родись... Хороший. Кто не работает, тот... Ест.